Потому чтобы они никуда не убежали. Правда, ребята? Остановитесь, mm -hmm. а И посмотрим, что это у нас такое интересное за сказочка. Присаживайтесь на стул. Mm -hmm. Ой, ребята, посмотрите на иллюстрацию. Mm -hmm. Что это? Что там изображено, ребята? Что это за сказка? Наносите им лисички колобок. Да. И главный герой кто у нас в этой сказочке? Как вы думаете? Лисичка. Лисичка или колобочек? Как колобочек. Колобочек. Молодцы, Шу -шу. ребятушки. Скажите, а кто испек колобочек? Бабушка. Дедушка. Дедушка, дедушка. помогал, наверное, нет, да, дедушка? Нет, бабушка, сам. бабушка сама испекла. А -а -а. Хорошо, ребята, Скажите, пожалуйста, а почему колобочек убежал? Вот сидел-сидел и убежал. Потому что ему надоело на коробке лежать. <клес> да, а что думает Сонечка Соня? Почему убежал колобочек? Потому что он убежал и лезет. Хорошо, Лерочка скажет мне, Гера. Лерочка, скажи, почему убежал, как ты думаешь? Потому что ему захотелось ему не захотелось? Потому, потому что, ему надоело нельзя. Наверное, ему скучно стало, да? Лес и он побежал куда? и в, в лес побежал. Полинушка, куда побежал наш колодочек? В лес. В лес побежал. А кого же он встретил в лесу, ребята? Миша, кого? Зайчика, Зайчика. Зайчика. Миша, а нам, ребята, то я не слышу а? И кого еще? Вот сколько героев да, встретил наш колобочек, а какую песенку мы знаем про колобочек? можно на тортике. Тортик да. можно, да? Правильно, да. Капаем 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 Капают с крыш, правильно. Ростик идет. Угу. Молодцы. Вот, Солнышко, умничка. Ребята, покажите. Сосуль. Ребята, покажите мне, пожалуйста, как шумит в йога. Ого, как сильно, ребята. А ведь она уже шумела и утихла, успокоилась потихонечку, да? Ребята, скажите мне, пожалуйста, как вы думаете, без чего он не может быть весны? Конечно же, без солнца. Это Это. Умничка, а ты вот попробуй. Давай посередине. Умничка. О, ребята, получается? Да. Помогли. Ребята, как греет солнышко, которое вы сложили. А ну давайте ручки вытянем. Греет солнышко, которое вы видите. Данечка расскажет. Не край. Рассказывай, рассказывай. Очерёк бежит. Правильно. Солнце светит. Солнышко светит. Давай, Данечка у нас скажет сонечка. Нет. Птицы прилетают из теплых краев. А какие птицы прилетают? А какие. какие птицы с теплых краев прилетают? Скворец. Скворец. Правильно, а еще. Внимательно смотри на картиночки. Бья... Зяблик. Зябли, умничка. А вот посмотри картинка какая, две птички, как они называются. Врачи, да? Молодцы. Умничка. Давай не ворк нам скажи. Отойди, пожалуйста, чуть-чуть дальше. Снег тает. Тает снег. Да, а еще что? Солнце. Выходит солнышко. Просто ручеек бежит. Бежит ручеек, да. Снеговая баба тает. Растаяла снеговая баба, которую мы любили зимой, И да? Вы? Ребята, скажите мне, какие у нас весенние цветы? Пепель? Снежники. Пепель? Снежники. А еще? что у нас хочет? Давай. Викачка, давай. Сосульки тают. Умница, тают сосульки. А еще? Ребята. Ручеек, давай. Шлеп, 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 мы идем по лужам. петушок правильно поступил, что выгнал да, лисичку? Да. Правильно, да? А почему он ее выгнал? Что него, он боится косы, боится лиса, косы. Ну а почему петушок выгнал лисичку? Что, что выгнал он ее правильно выгнал? Не поступил. Ребята, а вы знаете, у меня здесь есть еще одна картинка. Смотрите, что на ней нарисовано. Кто на ней изображен? Зайчик, и, петичка, петичка. и петушок. А, а как вы думаете? Они дружно жить стали. Вот. А может так сказка закончится? Да. Что петушок ее не прогонял. А что они стали? Подружились, да? И стали Это, все... да. Это вы раскрасили? Это... Да, интересно. да, Наверное, раскрасили. Зайчик побегал. Слушай! Трусишка серенький. Трусишка серенький. Ох, Белый, дети, так вот же наш. Зайчишка. Зайчишка еще как. Зайчишка. Зайчишка еще как. Зайчишка а Я могу пойти замойшкам. Я могу А Я не знала, <hazards> 羊脂。